люди же верили во все это, гласность, перестройка. Дело в том, что было очень много тем, о которых было не принято говорить. Городской человек. Видите, как приходится глубоко уходить? Почему-то люди сейчас хотят об этом забыть. Потому что люди уже привыкли, что надо молчать. В большей степени люди как бы подвержены пропаганде. Все-таки будет хорошо. Это все временно. Пользуясь случаем, я бы хотела выразить благодарность. Вообще это супер. Я художник с большой буквы. При нашей малочисленности у нас все превращается в плеяду. Всем привет! Сегодня у нас будет коллаборация с YouTube-каналом журнала «Илин», которому мы дали интервью, и решили, что и нам стоит взять у них интервью, поскольку, во-первых, это очень интересные люди, ну и наши коллеги и друзья. Здравствуйте, Олег Гаврилевич, Лена Алексеевна. Сегодня мы с вами поговорим о вашем журнале «Илин», как вы его создавали, ну и вообще в целом о вашей работе. Хотя, конечно, всю вашу работу объять невозможно, слишком у вас широкая деятельность, очень широкая область знаний. Ну, давайте начнем, наверное, с названия. Почему журнал называется «Илин»? Илин, ну это корень слова ил, да, вот это получается, мы взяли древнетюркское слово, многозначное, да, ил это объединение, народ, государство, да, и илин это вперед, можно так перевести, да, например, еще вот связано еще илин кебир, да, там, ил-эль еще по одной из версий так называли Лену, реку Лену, Люне, Эль, да, и поэтому мы выбрали вот это слово, и, конечно, прямой перевод «Восток», Илин, да, то, что мы сегодня в первую очередь приходит на ум, это Восток. Ну и к истории. Как появился журнал? Когда? Почему вообще вы решили создать такой журнал? Ну, журнал появился, это был май месяц, да, первый номер был отпечатан в 1991 году, в мае месяц, 32 года назад, получается, да? 32 целых да, жизнь. 32 года. И идея зародилась, когда мы с Иваном Николаевым летели в командировку и обсуждали, да, там, почему у нас нет изданий, пишущих об истории, о культуре, о философии нашего народа. И вот, вернувшись, мы эту идею рассказали Андрею Савичу Борисову. Тогда он был министром культуры и возглавлял Союз общественных организаций и граждан Цахамук. И таким образом вот журнал был создан, зарегистрирован. Какая миссия была этого журнала? Вот как раз рассказать, открыть какие-то новые страницы, потому что это как раз годы гласности, переход к реформам, да, 1990-х годов, и интерес к древней истории, к происхождению народа Саха. Очень многие были разговоры, дискуссии, и наша задача, миссия виделась именно в этом, да, чтобы пригласить наших авторов, якутских авторов. Еще одна наша миссия была рассказать о Якутии другим народам, скажем так, да. Ну, в первую очередь мы тогда через Сахамук были связаны со многими общественными организациями национальных республик России, например, таких стран, как Азербайджан, Казахстан, Кыргызстан. Ну, в общем, это была тоже наша миссия — рассказать, познакомить Якутией. Ну, и можно добавить, да, по поводу... Ну, время такое было, вот Олег сказал по поводу гласности, да. Ну, к этому могут относиться сейчас по-разному, но все-таки, что значит гласность? Голос.
вот кто-то подает голос. Если период гласности, он возник, наверное, как некое такое явление, противоположное замалчиванию. Вот есть такой термин вот в английском языке silencing, замалчивание или умалчивание. Дело в том, что ведь было очень много, это не значит, что вот Илин появился и прямо вот поток информации такой был. Дело в том, что было очень много тем, о которых было не принято говорить. А поскольку вот журналы, вот «Полярная звезда» и «Чолбон», они тоже писали в истории, но были темы, о которые можно было говорить, ну, где-то в компании, на кухне, еще где-то, в кругу профессиональном, в кругу узком. А вот Илин это была так голос, это была площадка, где, оказывается, можно было об этом услышать. Вот вы сказали, что были темы, о которых не принято было говорить, которые замалчивали. Вот можете перечислить какие-то темы? Ну, это темы репрессированных наших деятелей. Но не только Максима Мосова, Платона Юнского, Исидора Барахова, основатели, мы как сегодня говорим, автономной республики, но и таких деятелей, как Гаврил Васильевич Ксенофонтов. Вообще в целом движение, который возглавил брат Гаврила Васильевича Павел Ксенофонтов. Вот еще в целом семья Ксенофонтовых, например, их деятельность, их борьба. Целая планета. Да, вот целая планета. Вот это целая планета история этих семей. Открыть и раскрыть как бы белые пятна истории, да, вот касательно гражданской войны. Вот это, например, Эльпидифор Егасов, вот такие фигуры, которые были обвинены почти что в самом начале, да, вот советской власти, которые были расстреляны. Вот, то есть постепенно мы как бы вот шли к тому, чтобы воссоздать такую полную картину, да, истории, особенно первых десятилетий XX века, да. И, конечно, особое место занимал Василий Алексеевич Никифоров Кюльмнюр. Мы опубликовали материалы Ираиды Самоновны Килеориной, да, вот статья. Это было по-своему тоже, конечно, большой шаг. Тема репрессий, это же до сих пор совершенно не раскрытая тема, да? Ну вот мы называем Амосова, Юнского там, и так далее, и других людей, которых вы назвали. Но кроме того же и были простые люди, которые казались там маломальски богатыми, там, у которого было 2 коровы, например, все, вот уже богатые, и таких людей же тоже много было, которых расстреляли, репрессировали при установлении советской власти. Конечно же, да, вот у нас были статьи, были опубликованы наших исследователей, именно как вот шла волна репрессий, да, вот начиная с 20-х, 30-х годов и вплоть до почти 50-х, 60-х годов, да, и в том числе вот творчество наших классиков, как они возвращались с большим трудом, вот какую лепту внес вот профессор Башарин, например, да. Это все шло через борьбу, как пытались тоже вот гонения, репрессии на Сорону Маллона, например. Эти материалы тоже у нас были опубликованы, да. То есть вот как бы журнал видел свою задачу и в этом возвращении забытых имен. Вот, например, у нас была опубликована статья Олега Якимова о Афанасии Петровиче Рязанском. Это первый глава Амгинского улуса, но не столько он как глава, да, а именно человек, который публиковался в первых изданиях независимых общественно-политических газетах Якутии. И еще вот Лена тоже правильно говорит, да, голос, вот слово, гласность. И мы в какой-то степени, конечно, искали, ну, такой некий прообраз журнала «Илин». И, на мой взгляд, вот здесь мы очень правильно, конечно, тоже обратили внимание на журнал «Саха-Сангата», который издавался в 1912-1913 годах. И поэтому у нас
появилась вот как бы подборка статей на якутском языке. И таким образом у нас, если первые 3 номера были только на русском, а потом уже с 1993 года мы стали выходить на 2 языках. Вот якутскую часть у нас координировала Зоя Ильинична Петухова, которая сама занималась исследованием степной думы. Тоже вот та страница, которая тогда была как бы таким открытием, вообще степная дума, его лидеры, вот Иван Мигалкин, очень многие вот забытые имена, да, там Егор Дмитриевич Николаев, ну, в общем, вот вся плеяда якутских деятелей, начиная вот со времен, так сказать, появления первых казаков, скажем так, когда уже появились документальные свидетельства о якутских деятелях. Лена Алексеевна, вы изучаете городскую культуру. И вот поскольку у нас в республике все уникальное, вот что уникального в нашем городе, в Якутске? Мгм. Ну, я думаю, что наша республика уникальна, не более чем уникальны все остальные республики. Вот. Ну, если говорить... Не, ну, я в том смысле, что любое место, любой город, он в чем-то прекрасен и не похож на другие. Но Якутск, если говорить о Якутске, обычно, когда говорят о Якутске, и рассказывают о сваях, потому что город действительно находится на вечной мерзлоте, вот построен, да, поэтому все говорят о сваях. Это такая визитная карточка, можно сказать. Но мы о сваях говорить не будем. И меня вот в моем одном исследовании о культуре Якутска интересовала как бы жизнь, религиозная жизнь города Якутска, население его. Вот. Я обратила внимание на СРГ, которые появились в постсоветское время, в 90-е годы. Конец 80-х, 90-е годы. Но раньше СРГ тоже, конечно, были. СРГ устанавливались в основном в пригороде. Вот. А в городе, в ландшафте города они стали появляться в 90-е годы. И вот у нас, почему мы сюда приехали, вообще-то старый город. Здесь много что уникального. Все уникально. Мы заметили, включая даже вот эти дороги наши. Вот если заснять, очень красивые тени ложатся. Такая фактура характерная для Якутска. Вот. Да, красиво. Ну и вот СРГ, вот его не очень хорошо видно. Это СРГ, установленная около дома Алампа, известного писателя, одного из основоположников якутской литературы. Ну, этот дом считается, на самом деле, на этом месте он не стоял, дом Алампа. Это какая-то копия его дома. И вот установлена СРГ. Оно сейчас в снегу, поэтому не видно. У него есть такая вершинка, вот этот топ, вершинка в виде пера, который отражает его деятельность как писателя. Вот такое очень редкое СРГ. Уникальность города Якутска придают вот эти вот СРГ. Эти коновязи, знакомые каждому саха, потому что саха традиционно коневоды. И вот Якутск, в чем-то он очень похож на остальные российские города. Вот особенности ему придают эти СРГ. Я думаю, что их надо сохранять. Вот. К СРГ вообще относятся очень уважительно. Да, это целый такой пласт культуры. Вот вы, когда стали уже издавать журнал, у вас к этому времени вообще было какое-то представление, или знание
по истории Якутии? Ну, Да, конечно, Олег, было, да. Потому да, что я, может так сказать. ну, вот как бы попал, так сказать, в такое время. Это я заканчивал университет в 1985 году и начал свою карьеру журналиста в районной газете, да, в Амге. Как раз вот эта гласность, да, и у нас печатались материалы, опять же, конечно, начинали с репрессированных, то есть в этом мы следовали, как бы, это особенно, наверное, такая целая как бы серия материалов, это 1987 в газете «Дер коммунист», вот Иван Ушницкий начал, да, писать о репрессированных, Иван Николаев, да, и вот мы тоже в районной газете, опять же, тоже как бы такой интерес был к истории, и потом я уже в 1989, это как раз январь, февраль, я начал работать в газете «Молодежь Якутии», и вот если сравнивать «Молодежь Якутии» 1988 и 1989 разительный контраст по тематике, по подаче материалов, да, и в этом смысле мне очень повезло, как говорится, да, и, кстати, вот тогда же, в 1989 году, первый материал о Никифорове Кулюмнюре, который еще не был реабилитирован, да, «Молодежь Якутии» опубликовала статью Августа Мурана. И я помню, как в тот день я дежурил в типографии, когда вот газета версталась, и ну, у нас была тогда цензура, да, вот в то время, и цензор вообще там, ну, вычеркнула несколько абзацев. Мне пришлось там, это была уже глубокая ночь, позвонить редактору, ну, а что редактор говорит, ну, конечно, номер должен выйти завтра, так что придется согласиться. И вот небольшими купюрами вот эта статья о Кулюмнюре тогда увидела свет, да, на следующий день. И этот номер вообще как очень был такой востребован просто вот тогда, да. И, ну и, конечно, вот журналистика меня в какой-то степени приблизила к истории. А у вас, Лена Алексеевна? У меня немножко другая история. Я, значит, родилась в Чорапче, но мы переехали в город. То есть я такой типичный городской человек. Вот. Я училась в школе номер 8, и по тем, видите, как приходится глубоко уходить в детство. Но на самом деле это важно, потому что это все часть нашей истории. И вот, да, и на самом деле, когда мы учились, вот мы, допустим, мы не читали, я имею в виду, у нас никогда не было в школьных программах ни якутской литературы, я помню, до сих пор нет во многих школах, если я не ошибаюсь. Ну, не было якутского языка, вот этого всего не было. У нас единственное, что у нас в каждой семье, в каждой якутской семье это была как Библия. У нас лежал Нюргон Буаторт стремительный, были пластинки у всех. Вот всегда было что-то такое, как бы вот наше. И тем не менее, при этом все-таки обучение в школе все было на русском языке. Я зачитывалась там Пушкиным. Все, как Лермонтова, там читали, все и так далее. То есть у меня, что касается моих знаний о якутской культуре, они были минимальны. Истории, это было минимально. Очень, конечно, большое дело, то, что Гаврил Кольцев записал Олонхо Дюран Нюргунбатор на пластинке. Да, тогда, в каждой семье это было. Это вообще такая вещь была дорогая. Да. Дома, обязательно. Да. А вот в школьной программе было Олонхо Нюргун Күннү Курастырова, Тоян Тягарыма. В школьной программе у нас учебник это было. У нас нет. Это, наверное, деревенская школа. Конечно, ну, якутской, по якутской литературе. Да, вот поэтому, например, у нас вообще просто такого предмета даже мы читали у нас даже не было Диарама, вот этого, там, якутская национальная культура, у нас даже такого предмета. Ни звука, ни призвука не было об этом. Не то вот там. Ну, это была такая унификация, с одной стороны, шла, да, очень сильная, конечно. В советское время это, да. Ну вот я, например, почему спрашиваю, да, потому что вот, ну, я тоже выросла в городе, да, училась там в русской школе, и, конечно, не было, вот, как вы сказали, ни якутской литературы, ни якутской истории, тем более. Мне казалось, что как будто истории Якутии вообще нету. Ну да. Что ее вообще не существует. И потом, когда я уже приехала сюда обратно и начала заниматься вот, документальными фильмами,
И только вот сейчас как бы я в каком-то шоке нахожусь, что, оказывается, история-то была естественно. Ну, естественно, Конечно. была. И вот у меня всегда был такой диссонанс, типа, там, первопроходцы там пришли, открыли нашу освоили. республику. Вот это концепт И я такая освоения. думаю, ну, окей, освоения. первопроходцы, но когда они пришли, мы же тут были, значит, Ну, пустыню первопроходцы-то мы. освоили, да. Как они могут быть? Ну, Ну, тут в общем, еще, вот такое, да. да, еще вот То есть очень важный знаний у момент меня по есть. истории Якутии вообще ноль. Ну вот Но сейчас чуть-чуть есть. А вот, кстати, я по истории Якутии вот узнавал это и говорю, по история- романам. Это, значит, да, вот Николай Якутский, только это, ну, это гражданская война, там еще годы Великой Отечественной войны. То есть, да, то есть история через художественную литературу, да, Николай Якутский, Аммат Чигирия, Саска Кем, но это после 1917 года была история, а то, что было до 17, это только можно было найти в академических изданиях, которые мы, конечно, дети их и не читали, да. Вот я что еще хотела опять как бы спуститься вот по поводу того, что не было в библиотеках, не было знаний и так далее. Но есть еще и вообще человек познает историю через семью. Вот история твоей семьи. И вот это вот замалчивание, оно состояло еще в том, что не то что книг, но мы не знали истории своей семьи. Потому что во многих семьях, особенно если это была семья интеллигентная, состоятельная, если люди были образованные, внутри этой семьи не принято было говорить, потому что люди уже привыкли, что надо молчать. Табу. Табу, потому что вот история, на самом деле с ней не все так просто, да, потому что история, она состоит из истории отдельных людей, из истории семей, ту память, которую хранят люди. А есть еще память такая официозная, она может называться, там, не знаю, государственной, да, это та память, которая, скажем, создается историками и не только историками, она создается, скажем, в кабинетах, да, и это она не обязательно совпадает с общей как бы, коллективной памятью людей. Вот. Иногда она очень даже расходится с этим. И вот наша задача была, в том числе журнала «Илин», как исторического журнала, для того, чтобы вот эта память людей, у нее название есть, не совсем вот такое точно, называется коллективная память, вот, чтобы вот ее... Это начиналось с семейных реликвий. Семейных да? реликвий, Фотографии. с памяти своей семьи, с вот рубрики «История фотографий». То есть не обязательно это должны быть фотографии официальные, там, членов, там, участников там, какой-то партийной конференции или какого-то съезда, ну и памяти просто семейной. Потому что память вот людей, память общества, она создается вот из этой памяти. И то, что в школах там учителя делали, вот они детям давали задание, это генеалогическое древо там, создавать. Это вот все, это вот такие ручейки, которые питали вот огромную реку под названием память. Она вот оттуда питается. Реку ты ее не создашь, это искусственный какой-нибудь водоем создашь, спустишь воду на всех. Все вроде так. Ну да, точно. Журнал – это культурно-просветительский проект. Это не просто вот издание средства массовой информации, а именно вот культурно-просветительский проект.
Вот еще один из символов традиционного верования Саха в нашем городе – вот шаман дерева. Ну, это вообще место примечательное, да. И, кстати, оно возникло, опять же, если мы посмотрим, когда оно было, ну, прям буквально создано, прямо огорожено, да, то это, ну, 2011 год, это опять же 2000-е года. Но что интересно, вообще, если вспомнить, ну, не вспомнить, вот я помню, что где-то, наверное, в года 80-е здесь было много сосен. Вообще здесь не было такой пустоты. Здесь было много сосен, и мы, кстати, вот по этому дереву видно, что оно стояло, ну, как-то одиноко. Потому что оно высохшее дерево, но у него такие раскидистые ветви, то есть оно стояло отдельно. То есть вот эти все деревья, которые стояли либо отдельно, либо как-то отличались от других деревьев, конечно, люди их замечали. И сахалар обязательно как-то выделяли тем, что они связывали это с какими-то духами. Кстати, шаман дерева – это скорее такое, это по-русски, скажем, потому что такого там шаман дерева, оюн тугаден, ну, не говорили так, в общем, да, хотя к деревьям относились с особым почтением. Поэтому это очень, для меня, например, это очень интересное место тем, что мне кажется, что люди вообще имеют склонность, ну не склонность, а вообще природа человека придавать некий смысл объектам, вещам. Это такое проявление, не знаю, тотемизма, может быть, да. Потому что человек не может просто жить тем, что он будет ходить в магазины, есть, питаться, спать и так далее. Потому что человеку всегда важно придавать какой-то смысл, в том числе и религиозный смысл. Поэтому вот шаман дерева его так называют, так оно называется в топонимике города. Это мифы, которые были сложены уже в 2000-е годы. Это очень интересное место, которое также отражает вот особенность нашего города, потому что оно находится в черте города. Вот. Ну и тут еще интересно, что ну, как бы те, кто прокладывали дорогу, они отложили, ну, как бы проект свой пересмотрели и дорогу провели тут чуть левее. Но я думаю, что тут было пространство для того, чтобы его передвинуть. Вот. И, может быть, это было не так сложно, но это вот некий знак уважения к населению, горожанам, которые вот создают такие мифы, верят в это. И это прекрасно. Это делает нашу жизнь осмысленной. 90-е годы, когда вы стали издавать журнал, период гласности, как вы сказали, свободы слова. Что это было за время в нашей республике, в городе? Ну, надо постараться кратко ответить. Тут можно... Давайте сначала... Это был подъем, я бы сказал так. Все-таки был подъем. И мне, например, остались только светлые воспоминания. О каких-то лихих я не могу говорить. Я понимаю, что я был свидетелем, какие были проблемы тогда, какие, значит, в городе тоже вот моменты разные были, да. А вот если просто образ второй половины 80-х, 90-х, мне кажется, все-таки это для меня, например, светлый образ, вера, надежда, какое-то возрождение. То есть и был такой подъем, люди же верили во все это, гласность, перестройка, потом суверенитет, свободу слова среди журналистов, например, да. Это был такой подъем. А сейчас люди, ну, я понимаю, что в большей степени люди как бы подвержены пропаганде там разные, да, поэтому начинают говорить о каких-то лихих 90-х, да, вообще по всей стране были сложности, это никто не отрицает, но это не значит, что там... Уровень преступности вырос. Да, это да, но в то же время другое тоже было. Вот мы 90-е годы, вот мы, например, издавали журнал. Но счастливое время было, потому что в 90-е годы мы создали семью, у нас появились детки, потому что жизнь продолжалась. Конечно. Вот. У меня, например, что касается 90-х годов, ну, во-первых, интересно было жить, потому что несмотря на любые трудности, несмотря на то, что там не было заработной платы и прочее, мы знали, что мы движемся, все-таки будет хорошо. Это все временно.
Потому что мы знаем, куда мы движемся, и мы знаем, что вот это вот, куда мы движемся, это будет прекрасное время, это будет прекрасная страна. Вера такая была Конечно, очень это сильная, вот важное, самое главное. А то, что я помню, вот 90-е годы были трудности, мужчины уходили там заниматься перестройкой, а я, значит, сидела и думала, как бы мне купить это детское питание. Вот детского питания не было в Якутске, я помню, что вот такие какие-то вещи И мы привозили, решали. заказывали, да, куда-то. Ну, зарплаты не было, денег не было, но мы знали, что вот впереди был какой-то свет. И все остальное, поэтому оно как будто воспринималось несколько иначе. Смотря как посмотреть. Вот на, Ну, это если смотреть. даже вот так взять, это Воспринимать например, белая 90-е лошадь, годы. они же, вы образовались же Да. сами, это, а до этого все литературные объединения организовывал областной комитет ВЛКСМ, комсомол. Ну, да? белая лошадь, в принципе, Или она так и редакции. возникла, как... Так, Да. давайте сейчас поподробнее. Что Да. такое белая лошадь? Перешла из разряда комсомольских литературных Да. объединений совершенно самостоятельно. Она поскакала да. самостоятельно. Да. Вот именно тоже вот как бы примета времени, конец 80-х, люди могли образовать сами общественные организации, Да, литературные объединения. Вот большой пример, это, конечно, Сахамук, то, что я говорил. Потом вот в части литературы, литературное обозрение, литературное объединение «Белая лошадь», художники молодые, Да, флагистон. флагистон, о котором мы говорили, мы, кстати, Ну, вот это уже, находимся но они здесь, чуть позже, для в этом 90-х они, центре. по-моему, да. Потом, значит, очень много появилось вот Сахакяскиле, несколько таких вот организаций, потом Сахатягаля там и так далее. То есть вот Да. тоже примета времени. Почему-то люди сейчас хотят об этом забыть. Конференция-то Понимаете? какая была нашумевшая Да, первая про по шаманизму. шаманизм, там Вообще. да, это Аиза это был Петровна такой бум. организовывала. Ага, там вышли впервые труды Гаврила Ксенофонтова о шаманизме, то есть после большого перерыва, да. Да. Это, в общем-то, очень много. Поэтому вот я говорю, подъем. Да? Насыщенная интеллектуальная жизнь Конечно, города Якутска. да, вот вернулось что это все. можно сказать об этом Поэтому времени. это все как бы бурлило, так сказать. Да. Какие-то студенты, что там Интерес организовывали такой свои был. объединения, Эдерсас там и так далее. Вот, да. Это вот стык 80-х, 90-х. Потом это продолжалось, естественно, и сегодня тоже это сохраняется, конечно же. Да, Ну, и вот «Белая ага. лошадь». Вы были членом вот этого литературного объединения «Белая лошадь». Да, ну у нас такого там членства не было, этих взносов членских. Да, но да, Свободное, у нас было такое свободное общение, свободное парение. И самое еще главное, почему вот и Илин, и «Белая лошадь», то есть нас объединял еще интерес к философии, такой восточной философии, к различным Да. новым Ну, веяниям, типа бахаизм, Да, ну эзотерикой увлекались эзотерика. мы, рерихами. Вот еще вот это тоже объединял. То есть Конфуция мы я вот читали. этим интересовался, Чего и только вот не они... было. И вот нам было очень интересно. И вот оно стало интересно, и мы друг друга нашли вот в этом кругу. А я увлекался вот тогда якутским роком, якутский рок Ну, начинался. да. Я когда вот там Чолбон, ездил я на рок-фестивале. А кто еще был? Вот, ну, Чолбон, не знаю, кто еще. Чолбон, значит, Чорон, Сергей. Вот целая такая плеяда интересных якутских музыкантов тогда вышли, да. При нашей Ну, малочисленности у нас да, все превращается в плеяду. Вот. Вот этим тоже Вот, хорошо. например, в Сунтары, вот как раз мы ездили, группа наших, ну, журналисты «Молодежь Якутии» ездили в Сунтары, там был рок-фестиваль. Вот в Сунтарах, представляете, там только якутские группы, это 1989 год, да? Вот, значит, так, вот я сейчас децентрализация не жизни все вспомню музыкальной. Это же названия очень классно. этих групп, но это вообще это супер интересно было. Их было много, вот как грибы после дождя. Когда Чолбон прогремел во всем Союзе, тогда еще Союз был,
Да. И вот, ну, мы как бы тоже вот частично связаны, получается, я имею в виду журнал «Илин», со всеми тогда новыми какими-то веяниями. Вот. Не только, то есть, история, не только фольклор, не только вот литература, но и вот музыкальные тоже, в том числе, проекты тоже. Да. Ну, культура. Культура, в то есть, целом, да. мне кажется, вот еще вот сейчас вот уже сколько лет прошло, я думаю, что вот Илин, он чем интересен, да? Мы делали это, во-первых, потому что нам просто было интересно это делать, да? Нам было это вот наш личный интерес даже в этом проявился. И если открыть первые номера, там очень много разных тем. И, казалось бы, такая вот как бы всеядность, но это отчасти отражает вообще вот ту атмосферу, когда люди интересовались буквально всем, все было интересно. И с другой стороны, вот наши, может быть, какие-то индивидуальные интересы. И я думаю, что вот еще Илин, что он сделал? Вот он создавал эту среду. Вот эта среда, вот и в музыке, и театр. Вот в театральной жизни что происходило? Вообще среда была такая. И вот то, что мы делали, мы тоже туда вот вносили свою частицу. Потому что я вот тут немножко сиронизировала, что нас мало, и все превращается в какое-то суперявление. Казалось бы, с одной стороны, любой народ, он всегда, это такой авторостереотип, когда начинает немножко преувеличивать свои какие-то качества. Это абсолютно нормальное такое психологическое явление, а с другой стороны, у нас, правда, очень много талантливых людей, и вот все, что бы ни делали там, ну, где-то с точки зрения человека, живущего там в Москве, ну, где-то вообще там от Якутска еще ехать там, не знаю, скакать там на санях, где-то там тьму таракани, люди делают такие вот классные. Там, оказывается, люди живут. Люди живут и делают очень классные вещи. Олег Гаврилович — главный редактор, да? Алина Алексеевна, вот вы чем занимаетесь в журнале? Ну, вот чем я занимаюсь? Ну, журнал, помимо замечательных мыслей, историй и прочего, он как бы должен воплощаться в ваши конкретные там 80 или 40 или 120 страниц. В общем, я занимаюсь журналом, занимаюсь его оформлением. Да, я художественный редактор, тоже редактор, художественный редактор этого журнала. Вот. Но я хотела, пользуясь случаем, я бы хотела выразить благодарность. На самом деле я очень признательна Олегу за то, что он мне позволил работать, оформлять журнал. Вот, потому что какого-то прямо суперспециального образования я не имею. И ну, вы же художник. Я художник с большой буквы. Не, ну Лена был очень хороший опыт, она же иллюстрации в журнале «Трамвай», да, вот это был такой всесоюзный детский журнал «Трамвай». Я честно говорю, я правда забываю, что я делала. Я до этого работала же, ну как сказать, сотрудничала с журналом «Трамвай», детский журнал «Трамвай». Вот в то время, кстати, Раиса Горбачева же издавала, она патронировала журнал, по-моему, «Наше наследие». Выходили красивые, прекрасные журналы. И вышел вот такой детский. Тогда же только «Мурзилка» была и «Веселые картинки». Нет, они хорошие журналы, но вышел еще журнал «Трамвай». Был такой Тим Собакин. Они выпускали этот журнал. И я вот когда была до в Москве, Илина Лена еще оформляла «Аргыс и айсберг». «Аргыс и айсберг». И, кстати, я делала иллюстрации «Полярной звезде». Да, тоже. Вот, кстати, надо найти. Интересно там были. Там, что еще хотела сказать по поводу оформления. Есть, не знаю, это, наверное, у всех такое есть. Есть среди огромного количества обложек, наверное, штуки 3, наверное, или, да, 2 или 3, которыми я горжусь, я считаю, что это хорошая обложка. Здесь есть? Ну, мне нравится вот это, по своей лаконичности, вот эта, да, обложка. Потом вот эта вот обложка мне тоже нравится, но она здесь перенасыщена, конечно, тут много деталей, но, опять же, на обложку мы выносили те иллюстрации, картинки, которые, ну, из тех материалов, которые опубликованы в этом журнале. Кстати, вот, например, здесь вот использован, значит, вечный календарь, это вот вечный календарь, там статья была об этом,
вот об этих интересных вечных календарях. Наверху вот использована эта работа, я об этом писала, я всем признательна очень. Да, вот работа Пакулова, вот этот шаман, который летит в небе. И тут еще фотография Гавронской, это жена Пепеляева, это вот одна из тоже первых публикаций о публикации дневника Пепеляева. Вот здесь вот фотография, вот она с своими 2 детьми, оставшись, по-моему, в Харбине, да, когда Пепеляев поехал в Владивосток собирать дружину. И здесь вот есть графика Афанасия Осипова. То есть все это вместе, и здесь еще была тема письменности, создания письменности. Ну, то есть вот такие тектонические какие-то вот такие пласты, и шаман в небе летит, и все это вот объединяет, как бы нас объединяет время. Да. А Пакулов это был очень уходит интересный, пласты. своеобразный художник, который мирнинский работал, жил в художник. Милин, в городе Мирном. Да. Да, и писала, по-моему, об этом материал был. Да, материал был Татьяны Данилевской. Татьяна Данилевская. Ага, Да. а еще вот Чорон, да, вот это, Чорон, кстати, да, это фотография прекрасная. Юры Бережнева. Да. Вы, наверное, все знаете, наш самый сейчас продвинутый, да, оператор известный наш. Мы сейчас находимся в районе дач. Это дачи, знаменитые Сергеляхские дачи. Само название говорит о том, что это место, где устанавливались серге. Вот они за нами, эти серге очень красивые. Вот просто я жила в этом месте, и мне очень запомнилось это место. Очень они красивые, и они стоят на такой возвышенности, и сделаны они очень красиво, мощные, стройные, такие представляющие художественную ценность, на самом деле, я бы сказала. И поскольку на пригорке, и вот здесь немножечко все-таки ландшафт изменился, может, опустился немного, а так вообще здесь была такая большая поляна, и здесь проходил вот этот праздник Игэх, то есть проводили Игэх дачники. По тем временам дачи были дачами. Вот в первоначальном смысле этого слова. Это не были садово-огородные участки, где люди садят картошку, там огурцы и помидоры, хотя этим тоже сейчас занимаются. Конечно, дача – это было место интеллигенции. И здесь место, где жил известный косторез Терентий Амосов, здесь жила семья известного архитектора Карамзина. Вот, то есть интеллигенция, учителя, юристы, архитекторы, художники. И вообще вот этот район известен тем, что это вот место проведения лета для, ну вот, для творческой интеллигенции. То есть это были дачи. Люди приезжали сюда отдыхать, общаться, проводить вот это короткое якутское лето. И самым главным праздником, конечно, был Исэх. Ну, вообще, что касается СРГ, истории СРГ в Якутии, этим занимался этнограф Вильям Яковлев. Известный человек, который сделал много для того, чтобы проводилось СЭХ, создавал концепции, по-моему, домов Аланхо, он создавал концепции проведения СЭХа. Юсхатын, очень известный человек, который много сделал для того, чтобы мы знали много о СРГ. Вот. Вот, то есть мы должны как бы радоваться, что у нас это еще сохранилось, и надо сохранять это, конечно, такие объекты. Вот скажите, за вот эти 32 года какая-нибудь статья вам запомнилась больше всего? Ну, очень сложно выделить, да. Ну, из первой, так сказать, первого десятилетия, да? Может быть, да, это, кстати, Ираида Самоновна Килиориной, наверное, я бы вспомнил. Ираида Килиорина – это вообще легендарная личность, это вот пример вот такого служения истории. Она, ну, история вообще памяти вот не официальной, не официозной вот такой, да. Потом Егор Егорович Алексеев, конечно. Михаиле Артемьеве. Вот, это, мне кажется, это были значимые публикации. Ну, так в целом очень много можно вспомнить. Да.
Вот для меня, да, поскольку я отвечала как-то за вот изобразительную часть, мне были очень интересны фотографии, фотографии из экспедиции Яхельсона. Там фотографии с его женой Диной Бродской. Это тоже было опубликовано в нашем журнале, кстати, с разрешения сотрудника. Вот приезжал сотрудник из Американского музея естественной истории, потому что находятся там вот эти вот пластины, с которых делались эти фотографии. Это все благодаря семье Зинаиды Ивановны Унаровой, да, и Владимира Иванова-Унарова. Да. Владимир Харлампиевич. Да, Харлампиевич. Вот, благодаря им, это люди, которые работали вот в музее, Американском музее естественной истории. Кстати, Владимир Харлампиевич опубликовал тогда очень интересные монографии юкагеризированные, перевел, вернее, перевод на русский язык, юкагеризированные тунгусы. Вот. И почему это интересно? Интересно тем, что, во-первых, это были очень качественные фотографии, просто технически очень качественные, чему вообще вот качество фотографии просто приводило в восторг, или наоборот. Вот. И мы должны как бы хорошо понимать, что вот они сейчас очень хорошо гуляют по интернету, эти фотографии. Известная фотография, по-моему, осенняя фотография Исеха, она прямо растиражировалась. Это очень хорошие фотографии, они очень детальные, по-моему, они немножко постановочные, но они очень детальные. Да, они специально сделали для съемок. Да, для съемок. Исеха. Видимо, но они приехали осенью. Какой Исех, да, осенью? Ну вот они пришли и сделали. И вот эти фотографии, которые было разрешено публиковать, и одна вот первая публикация была сделана в журнале «Илин». Я поэтому призываю всех, кто вот смотрит, кто вот эти блогеров, потом, ну, вообще бесконечных тиражителей, те, кто копирует эти работы, не забывайте, пожалуйста, ставить, чья это работа, откуда она. Давайте поддерживать эту культуру издательскую, да? Потому что все имеет имя. Кто-то это когда-то сделал, кто-то когда-то это привез. Это вот сотрудники Американского музея. Это благодаря семье Ивановых-Унаровых. Вот делайте ссылку, давайте любить и уважать друг друга. Прямо это, прям какой-то речь какая-то у меня получилась. Ну, потом еще эти семейные фотографии, да, нам Марьяна Николаевна Иванова, то, что, да, своих родных, скажем, да, вот семейных, Васильевых, Никифоровых, это у нас была такая большая подборка, вот как бы свадьба тогда, да, начало века. Потом еще вот женщины, якутки, в японской одежде. В журнале это выходило у нас. Масса таких можно вспомнить. Ну и, кстати, по поводу фотографий, да, вот казалось бы, фотография якутских женщин в японских кимоно, да, ну, красиво-красиво, на самом деле за ней тоже целая история, потому что надо понимать, что привозили японские кимоно по тем временам, да, по определенному пути, да, приводили из Охотска, то есть была дорога, был целый тракт, и это тоже целая страница в истории нашей республики. Или, возможно, они ездили, да, может быть, так. Торговые пути купцов было много, вот, и вот эта вот Амгинская дорога, которая в сущности там какой-то тупик превратилась, это был целый тракт. И вот что я еще хотела сказать, поскольку мы находимся вот в центре Гагарина, и здесь проходит, может быть, временами тут видно, проходит выставка современного искусства. Я тут, значит, кое-что прочитала вот из экспликаций по поводу этой выставки, что здесь молодые художники представлены, молодые, называют они себя там третьим поколением, но даже 33-е поколение. Вот есть такое свойство, да, и вот они пишут о том, что, вы знаете, сейчас так трудно художникам, потому что вот надо, видите, вот информации так много о прошлом, а тут еще надо как-то увязать с современностью и с международным контекстом, вообще сложно стало жить художнику.
А мне кажется, каждое поколение так и воспринимает. Ему кажется, что вот жизнь началась вот только сейчас. И это совершенно нормально, когда нам кажется, как будто бы ничего не было до нас. Вот, как бы, это абсолютно нормальная реакция, но когда мы говорим о современности и говорим, что вот сейчас много информации, нужно отличать информацию и информационный шум. Вот художникам действительно сейчас трудно работать, художникам, которые создают вот инсталляции или любые произведения, да и литературные произведения. Нужно как бы отличать информационный шум от информации и обращаться к журналу «Илин», потому что журнал «Илин» — это именно та информация, если вы хотите узнать о прошлом, там, Качественная, 90-е. достоверная, проверенная информация. Потому что, мне кажется, мы делали «Илин», так получилось, ну, потому что мы хотели зафиксировать и то, что есть, какие-то мысли, идеи того момента, того времени. Может, в меньшей мере пытались, я не знаю, там как-то самовыразиться, как вот любят дизайнеры. Вы с цензурой когда-нибудь сталкивались? С цензурой нет. У нас уже, мы же появились, когда цензура была уже отменена. Но, конечно, были такие случаи, когда выражали какое-то недовольство, были, но это нельзя назвать цензурой. А самоцензура была? Самоцензура, она всегда, она всегда есть. Не без этого, потому что мы должны же учитывать, конечно же, какие-то общественно-политические моменты, да, вот. А так, конечно, мы, если делаем совместный номер, мы учитываем мнение, пожелания тех, с кем работаем, да, выпускаем номер, конечно, не без этого. Но это не цензура, может быть. Это принцип, наверное, который существует. Сотрудничество. Ну и, да. наверное, принцип, которым, наверное, руководствуются многие, вот, не навреди. Конечно, не Потому навреди. что вот мы не все так прекрасно, все так гладко, и у нас у самих бывали сомнения, бывали периоды, когда этого казалось, что вообще не надо делать, или были периоды, а кому это нужно? А потом мы продолжали делать, и, может быть, есть номера не самые удачные, материалы не самые удачные, много что, но вот у нас какое-то чувство, не знаю, долга, что ли, вот мы тащим это. При том, что были периоды очень сложные, чисто материальные. Вот. Но вот ощущение, что вот так вот надо сделать и не навредить, то вот у нас есть такое. Потому что ломать не строить, конечно, а вот строить, наверное, сложнее и дольше. Где вы находитесь? Мы находимся в самом известном, наверное, месте в городе. Это вот здание, главный учебный корпус университета. Вот историческое его здание, оно такое в таком классическом стиле, сделано с такими колоннами. Очень, очень узнаваемое здание. Но мы приехали сюда, потому что здесь находится СРГ. Вот СРГ, оно как бы, его, кстати, некоторые не замечают, особенно в тумане, это понятно. Вот, но СРГ, как мы видим, со временем это дерево темнеет, и оно еще вот среди деревьев, не очень тут прям, кстати, ничего, так более-менее буйно растут они. Они незаметны, этот, кстати, отражает отношение к СРГ. Вот когда их установили, то их стараются не трогать, в общем-то, да, никто не пытается их там подправить или подкрасить там и так далее. Это все исключается, потому что СРГ в этом случае, это, по-моему, выпускники инженерно-технического факультета поставили здесь. СРГ, оно как бы теперь уже принадлежит, вот,
дело рук человеческих, но теперь влияет время. Время, оно его старит, это дерево там высушивает, оно становится черным, темным. Принадлежит этой среде. Оно принадлежит этой среде, да, и оно принадлежит времени. Время оставляет свои следы, и в этом есть тоже некая философия такая, может быть, непонятная тем, кто думает, а почему бы не поправить, почему бы не подкрасить, почему бы трещин не заделать. Но иногда некоторые скульптуры, по-моему, из дерева, конечно, их там типа реставрируют, а Сергей, конечно, не трогают. Вот что будет, то и будет. Придет время, оно покосится или упадет, значит, вот наступило время. Вот это понимание времени вот отражено в этом отношении к Сергею. Ну вот, а для тех, кто интересуется историей и хотел бы ее изучить, что бы вы посоветовали прочитать по истории Якутии, вот, если кто-то хочет изучить историю Якутии? Ну, сейчас есть очень много работ. Вот Владимир Ильич Пестеров, кандидат исторических наук, у него есть сборник эссе по истории Якутии. Там несколько выпусков было. И есть очень хороший учебник Анатолия Игнатьевича Гоголева по истории журналистики. Это История Якутии, да, история Якутии. Это очень такие, мне кажется, понятным языком написанные, научно-публицистическим. Там учебные пособия же, да, потому что но их можно читать. Да, вот я поэтому ребятам это советую. Есть академическое издание, только что вот вышло, да, в прошлом году. История Якутии трехтомная, но это академическое издание. Если это кто уже конкретно интересуется каким-то этапом развития и так далее, может обратиться именно к академическому. Да. Масса есть у нас хороших монографий, но все-таки вот работа, наверное, Пестерова и Гоголева, и журналы надо читать, вот Илин, Чолбон, Полярная звезда. Тем более у вас есть сайт, на котором доступны электронные версии, но до 2012 года, да? Но там, в принципе, я думаю, что большой объем информации. Я свои работы прорекламирую. Книга, да? Перспектива истории республики. Да, это журнала «Илин». Да, статьи, которые опубликованы в журнале, опять же, до 2012 года, потому что, на самом деле... Это можно купить, да, в магазине? Они, по-моему, уже их нет в продаже, да, но вот этих статей, на самом деле, конечно, много. Мы тут выбирали... Дайджест, получается. Да, дайджест такой исторических больше. Там, есть разные другие. У нас в серии ЖЗЛ вышли вот мои работы, Аюнский, Амосов, Николаев Михаил Ефимович, Наталья Ивановна Харлампиева, Семен Данилов. До этого еще выходила работа Коняева, Кулаковский и так далее. То есть есть масса книг. Ираиду Клеорину надо читать еще. Ираида Самоновна Клеорина. Прекрасно написанные книги. Про двухтомник Плюмнюре Никифорове. А вот если общее, это, скорее всего, конечно, Анатолия Игнатьевича. Вот, Олег Гаврилович, вы написали 2 книги об Аюнском и об Амосове. 5 фактов об Амосове, которые нужно знать. Или там 3, или можете 1 вообще сказать. Очень сложно. Задание сразу сложное. Навскидку, да, вот сказать. Но Максим Кирович Амосов, первое, это то, что он стоял у истоков автономной республики. Это, конечно, как бы хрестоматийно, да, то, что он смог добиться, это мы, конечно, это должны все помнить, да, как основателя, одного из основателей. Мы называем 3 имени. Платон Аюнский, Максим Амосов и Сидор Барахов. В первую очередь это 3 имени непосредственно. Потом то, что он организовал экспедицию Академии наук СССР, это тоже очень важно знать. И то, что он был руководителем 2 областей в Казахстане и еще создателем Союзной Республики Кыргызстан. Тогда в советское время называлась Киргизия, да? Скорее всего, так. А так сложно сразу что-то. И у него есть великолепная статья
например, про Кымыс, на пользу Кымыса, да. То есть у него много таких моментов из его биографии, которые можно подчеркнуть для того, чтобы об этом знали. Да? Мы его воспринимаем как человека, который стоял или во всяком случае участвовал, да, не только вот в создании государственности Якутии, но и Казахстана и Кыргызстана. Это важно, ну, в советское время, советской государственности. Вот, что еще я даже... А вот как вам кажется, каким человеком он был? Он, мне кажется, был очень таким доброжелательным. Мне образ его представляется таким очень деятельный, энергичный и очень доброжелательный человек, да? И очень любознательный. Вот и то, что объединяло и Оюнского, и Амосова, и Барахова, то, что они были очень любознательными, то есть они хотели знать, сделать, обогащая себя, что-то для народа, да? То есть они были в этом смысле, конечно, такими подвижниками, да? Вот это, наверное, мне кажется, вот важное в их характеристике, если как человека, как личности. И несколько фактов об Аюнском. Ну вот я просто вот взял вот эту книгу, которая вышла в прошлом году. Здесь, конечно, упор я делаю на Амосово-Аюнском и Кулимнюре, но также здесь включены статьи наших коллег, исследователей, архивистов, историков, ученых о тех, кто вкладывал свою лепту, вложил вот, создание именно государственности, да, в том числе, вот, как я уже сказал, и Кулимнюр, и Ксенофонтов, вот этот сборник тоже, вот почему бы и нет, кому интересна история Якутии, почитать, и здесь есть и какие-то новые факты и так далее. А Платон Алексеевич Аюнский, он прежде всего, я бы подчеркнул то, что он в 1917 году еще, обучаясь в Томске, он написал, где подчеркивает роль это именно литературы якутской, да, только тогда зарождающейся, именно художественной, и пишет о значении Олонхо, да, что Олонхо – это наш катехизис и устная история. То есть это 1917 год, декабрь, да, вот это очень важно тоже понимать. Вот мы сегодня же говорим, что Олонхо – это наш все. Да, то есть идеи, это понимание, это было. Было тогда. Всё Он же было. молодой человек совсем, он откуда мог это? Да, конечно, из разговоров, из обсуждений, и обогатившись, так сказать, знаниями здесь, в Якутской учительской семинарии, потом продолжая в Томске, вот он пришел к такому выводу. Потом очень важно, что он один из, ну, даже я бы так сказал, он автор всех основных документов автономной республики. Он был, во всяком случае, он возглавлял вот эти комиссии, когда создавались комиссии, и значит, он непосредственно их редактировал, если даже какие-то моменты не сам лично писал, да, но я думаю, что большинство он сам лично писал, и у него есть очень хороший, это, по-моему, если сейчас не... вот когда шла борьба за автономию Якутии, это 1920-21 годы, он пишет очень такую обстоятельную характеристику о Якутии, всего положения якутского. Это его личный труд, можно сказать, даже такой научно-исследовательский, да, такой обзорный. Потом, конечно, это создатель совершенно, мне кажется, такого новой литературы. Это понятно, в советское время мы подчеркиваем его революционные, да, произведения, стихи, но мне кажется, он создатель исторической литературы, кстати. Вот его рассказ «Керекен», он же был написан тогда, еще в 30-х годах, да, но был опубликован только вот, перепечатан уже только в 90-х годах. То есть, на самом деле, вот Керекен – это шаман, да, род Керекен, это очень известный во времена Тыгына, да, вот потом вот это исторический, потом и про, значит,
Александра Македонского, Соломона Мудрого, это его же тоже, да, то есть он зачинатель вот исторической художественной литературы. Ну и Олонхо, конечно, как эпос с точки зрения такого текста, канонического, я бы даже сказал, да, текста Олонхо и научное исследование этого Олонхо. Ну, еще массу можно вспомнить, конечно, а так вот. И каким он человеком вам представляется? Он вообще был человек такой, ну вот, ну как бы такие громкие слова, да, можно я только использовать, как Прометей, да, вот, человек, который вел такой воспламеняющийся идеями, он, мне кажется, был очень такой энергичный, и в то же время он был очень любознательным, он хотел знать, он хотел что-то такое совершить, да, для своей жизни, для народа, да, сделать. Потому что он понимал, что он благодаря вот своей, так сказать, судьбе, вот творчеству, он очень много знал, да, учебе, он встречался с разными разного уровня там деятелями, ну, советской поры. И вот он хотел вот эти знания как-то передать. Почему он создавал и институт, и книжное издательство. Он всем занимался в то же время, да, вот, работая и творчески, и в научном плане. Вот, поэтому здесь вот сказать, он очень многие, кстати, в воспоминаниях подчеркивают его вот эту доброту, внимательность к людям. Несмотря на то, что он был такой революционер, там все еще, но в то же время он был такой, то есть сочетал в себе вот эти качества. По поводу государственности, и возвращаясь к теме обложки, чтобы закрыть эту тему обложки, да, одна из обложек вот здесь вот изображена на этом сборнике, вот этот дайджест журнала «Элин». Это та тоже обложка, которую я сделала, и она мне тоже нравится. Вот это. И она выглядит на самом деле вот так вот. Вот. И вот эти вот, вот это было взято, я внимательно посмотрела учебное пособие, изданное известным тюркологом Николаем Климовичем Антоновым, да? Лекции по тюркологии он читал в университете, вот такой был яркий ученый, интересный. И вот в этих учебных пособиях я вот наткнулась вот такие наскальные изображения и вот использовала ее в этой обложке. Вот эта идея тогда понравилась. Там такой идет генезис такой. Вот. И в результате вот получилась вот такая вот лошадь со всадником, со знаменем. И вот так совпало, что впоследствии вот это вот изображение вот этого всадника, оно стало нашим гербом. Вот, вот видите, как вот начиналось, вот это, да, как бы путь вот, откуда-то, да. Ну здесь как бы там у меня такое что-то вроде типа... Это вот прямо вырезала, Лена клеила. Да, это такой коллаж, я думаю, это же отдельное произведение. Вот. Но, наверное, просто еще и идеи такие витали тогда. Мне всегда было любопытно, а герб, он позже появился, или вначале я сделала обложку, потом герб появился. Вот. Ну, на самом деле была такая, мне было любопытно это на самом деле, да. Вот. Почему? Потому что тогда стояла задача вот этих поиска истоков, потому что вопросы происхождения Саха – это одна из главных тем для историков. И для журнала было, да. И, да, и в то время она тоже была, нас очень интересовало прошлое. Вот. И вот чтобы как бы диригнетери, да, вот историю нашу, вот этот герб-то и был взят, очень такой архаический. Ну и потом вот у тебя же начался такой интерес вообще в целом, да, вот да, такой символической культуре. Кстати, да, и вот благодаря Илину, и благодаря Олегу, да, вот я человек, который, я знала то, что я могла знать, то, что мне было доступно. То есть вот, а на тот момент, благодаря журналу «Илин»,
вот у меня вот интерес к литературе трансформировался в интерес к истории. Вот, тогда мы публиковали, кстати, Кулаковского, да, Алексея Кулаковского, вот и там вот эти понятия кут, сюр, вот все прямо, сейчас вот слово кут, оно прям везде. Даже вот Аяр-Кут, да, вот это объединение, этот проект, который, в принципе, реализован в этой же выставке, вот он, вот оттуда все это оказывается. Ну, и откуда же произошел народ Саха, как вы думаете? Так. Вы к какой идее больше склоняетесь? Надо. Ну, коротко. Но мы придерживаемся точки зрения кого? Ну, есть разные точки зрения, но я сейчас думаю, что... Вы озвучите ту, которая вам больше... Все-таки, видимо, да, народ сложился здесь, в Якутии, да, разные племена, конечно, и южного происхождения, это, ну, никак мы это не можем обойти, и, естественно, автохтонные. И это, мне кажется, больше сейчас этой теории придерживается и Институт гуманитарных исследований, Анатолий Николаевич Алексеев, да. Поэтому я думаю, скорее всего, вот эта теория ближе к истине. Понятно, что мы не могли сразу там высадиться с юга и начинать тут воссоздавать, жить, проживать вот в этих сложнейших климатических условиях. Ну, вот смотрите, вот как бы вы склоняетесь к той, ну, это теория, да, можно сказать, что народ Саха сформировался здесь, и культура здесь наша появилась, и какие у нас особенности нашей культуры? Ну, не появилась, вернее, Диана, я сразу вот подправлю, культура, она же как бы все-таки да, сформировалась, вернее, да, то есть мы испытывали влияние и местное, и так далее, но основная все равно это южного происхождения, да. Все, вот Лена... Особенности нашей культуры. А вот я вот немножечко хотела еще дополнить по поводу происхождения Саха. Я думаю, что на этот вопрос всегда традиционно ломали голову историки, да, ну, археологи, но есть еще и популяционная генетика, есть еще лингвистика. Это новые науки, которые дают очень много информации для того, чтобы понять, откуда мы произошли. Вот, поэтому не только знаниями историков сейчас надо ограничиваться. Сейчас 21 век, популяционная генетика, столько информации. Тоже много можно, но я и не имею в виду вот только вот те всем известные произведения, но современные исследования, вот это надо знать. Вот по этому пути надо двигаться в том числе, чтобы получить вот эту вот картину. Но это важно для профессиональных аудиторий каких-то. Ну, это генетические какие-то изыскания, тоже то, что вот с лингвисты индейцами могут майя. дать много информации, изучая язык. Они, кстати, так на самом деле проводят исследования. Не так много, может, исследователей, но вот так. Ну вот, кстати, вот тогда я добавлю, да, что Петров же вот известный лингвист, который как бы преподает уроки. Полиглот. Полиглот. Да, Он же сказал, что вот я был в Мексике, и, значит, предки или там вот современных мексиканских народов, там, оказывается, были какие-то у вас с якутами, саха, да, аналогии. И он это высказал тоже, да, вот здесь, находясь в Якутске, и что это... Поэтому он заинтересовался, он сказал, якутским языком и Якутией, услышав это там. Будучи в Мексике. В Мексике, майя, там еще там что-то, вот пласты разные. Что все люди братья. Да, то есть это еще что-то нам предстоит узнать, наверное, еще много нового, да? Во-первых, я общался с представителями некоторых народов, коренных народов Мексики, в том числе майя, ацтеками, запотеками. Определенные общие черты обнаруживаются в строении языка. И данные генетики подтверждают, что целый ряд коренных народов Южной Америки, Центральной Америки исторически
обитали вот в Восточной Сибири. В Восточной Сибири, более того, когда не было Берингового пролива, а был Берингов перешеек, эти народы несколько раз пересекали его, причем в разном направлении. То есть часть из них переселилась на американский континент, что-то им там не понравилось, они вернулись назад. То есть вот этот взаимообмен и культурными мотивами, и элементами языка, и генетическим материалом, конечно, происходил в течение нескольких тысячелетий. И я думаю, что это представляет собой довольно интересный предмет для дальнейших исследований, и, вероятно, нас ждут удивительные сюрпризы. Ну ладно, вот Елена По сейчас поводу- продолжит про как А раз в чём вот твой... уникальность? Да, Особенности. уникальность, Особенности. особенность. Я родилась в Чурапче, да, и я вот скажу, что вот я родилась в Чурапче, в Аласе, и как любому человеку, родившемуся в Аласе, мне казалось, что вот мир ограничивается границей Аласа. Я вот говорила, что можно было подойти к кромке леса, заглянуть туда, и я бы там увидела море и 3 черепах. То есть вся картина мира моя была вот из Аласа. Мне казалось, что за Чурапче нет ничего. Вот. Потом, благодаря тому, что я стала заниматься исследованиями культуры коренных малочисленных народов, да, чукчами, юкагирами, я для себя открыла еще и другую Якутию, потому что за Чурапчой следует, значит, Тата, а за Татой, значит, там Тампонский улус, значит, налево Потом Тампо, а Аймиконский. там есть еще по дороге Хандыга, у которой вообще история очень любопытная, очень интересная. Оттуда начиналась вот эта дорога на костях. Вот вся история, связанная с ГУЛАГом, вот она вот оттуда. А если едем дальше, мы едем, значит, в Тамтор. Это огромная, едем в Аймикон, это столица огромной золотоносной провинции, у которой своя специфика, там столица Уснера. Вот. И там есть интересные дороги, красивые, прекрасные. И я к чему? Да? Я к тому, что я удивилась, работая в журнале «Илин». Начала я заниматься где-то в 2012 году вот, этим исследованием. Я поехала на Колыму, я поехала потом вот, в Аймикон, и я удивилась тому, насколько многообразна наша культура. И я еще удивилась тому, насколько я мало знаю о культуре юкагиров, о культуре чукчей. Какая-то вот интересная, уникальная культура. Это все народы Якутии и культура эвенков. И мне показалось, да, что... Долган еще. Ты же ездила есть в Анабарский Анабар, улус, да. культура долган. То есть насколько разнообразна культура народов нашей республики. И не только культура саха. Вот я сама саха, мама сунтарская, папа чурапчинский, а я думаю, ведь на самом деле сунтарский улус, Чурапча, Якутск, как все разнообразно на самом деле. И замечательно. И поэтому у меня нет такого ощущения, что вот меня там дайте совет, а вот там почитайте там лекцию. А я думаю, а я не знаю, я мало что знаю. Разнообразие. Потому да, что вот настолько это. разнообразная, настолько как бы объемно, разнообразна культура нашей республики. Какие произведения литературы, искусства, якутское именно, вы считаете наиболее значимыми для нашей культуры? И почему? Ну, для меня это все тогда, конечно же, вот Аюнский, Платон Аюнский, потому что я мы его очень плоско, на мой взгляд, воспринимаем. И он очень разносторонний, да. Я хочу его немножко по-новому почитать, его такие главные произведения, да. Вот, поэтому сейчас он мне очень интересен, Платон Аюнский, именно как писатель, вот, если брать за все время. Вот, если одно имя, то это... Где можно сейчас купить журнал? Да, журнал мы реализуем вот в Доме печати. У нас есть там небольшая комнатушка, да, и
Конечно, мы передаем библиотекам, то есть можно в библиотеках найти наши номера. Ну вот и все. И есть подписчики, их небольшое количество, А, конечно. можно подписываться. Да, можно подписываться. А сейчас как Подписчики, часто да. выходит журнал ваш? Мы должны выходить 4 раза, но у нас получается, что 2 раза, 3 раза. То есть получается какие-то совмещенные номера, потому что все зависит от финансовых возможностей. И, к сожалению, вот так получается с перерывами. Но вот у нас вышел первый номер за этот год. Вот. Ну, и сейчас вот у вас YouTube-канал есть, журнала «Илин». Ну, это интервью. Да, это интервью. Ну, пока такой формат, ну, мы пока не расширяем. То есть, посмотрим, как дальше. Да. Ну, подписывайтесь на канал журнала «Илин». И спасибо. Спасибо. Все, спасибо.